эти последние теплые дни осени, уходящего лета, сама природа дарит вам тепло, свое внутреннее состояние тех людей, которые связаны с педагогикой. Всегда в эти дни призвано чествовать наших учителей, наших педагогов, тех людей, которые занимаются важнейшей отраслью нашего хозяйства. Потому что интеллектуальный потенциал любой нации он зависит от уровня образованности, уровня компетентности. И те сложные задачи, которые мы можем решать в нашем независимом государстве, можно лишь связывать только с развитием нашего образования. Сегодня в ваш адрес звучат самые теплые поздравления, потому что вы выбрали для себя очень непростую, но очень важную профессию – быть учителем. Я знаю об этой профессии не понаслышке, Потому что 23 года я отработал учителем, директором школы. И те проблемы, которые существуют, они для меня понятны. Сегодня обоснование Запорожской области. Мы выделили сегодня, Борис Владимирович уже очень половину, 16 премий по 5 тысяч гривен нашим лучшим учителям из каждого района и города нашей области. И я хочу продолжить это при и прошу значит, эту процедуру. С праздником вас, дорогие друзья! На сцену запрошуемся в Латвии областной педагогической премии. На Светлана Александровна, заступник директора изначальной выходной работы коммунального заклада Васильевской гимназии Сузилья Васильевской районной рады. Науменко Віктор Павлович, директор комунального закладу Гуляйківська спеціалізована загальноосвітня школа Гуляйківської районної ради. Нестеренко Антоніна Миколаївна, вчитель української мови та літератури Коришовацької загальноосвітньої школи Оріхівської районної ради. Солянова Олена Іванівна, директор Ганна Опанлицького навчально-виховного комплексу Загальноосвітній навчальний заклад, дошкільний навчальний заклад Приазовської районної ради. Такі Янузова Альбіна Рашидівна, вчитель німецької та французької мов Запорізької гімназії номер 31 Запорізької військової ради. Темець Ірина Васильівна, завідувач дошкільного навчального закладу «Я